Залитая солнцем театральная площадь притихла в ожидании главного события года – праздничного парада к 70-летию Великой Победы. Пройтись по площади в рядах товарищей, следом за теми, кто своими глазами повидал войну, для мальчишек-кадетов – это настоящая честь. На шикарном параде я испытываю гордость за свою страну, то, что в такие годы мы смогли отстоять. Почетные места для ветеранов. С внуками и детьми они пришли на праздник. Не сдерживали слез и эмоций. Горе и радость смешались, как тогда в 45-м. Ветераны боевых действий, курсанты, казаки, кадеты стройными рядами прошли по театральной площади. Гордо, уверенно, с высоко поднятой головой. Они – наследники героев страны. А на общении гости курорта с семьями, с детьми, с родителями пришли порадоваться вместе со всей страной светлому празднику. Дети не скрывали восторга. Им нравилось ходить в военной форме, размахивать флажками. Затаив дыхание, они смотрели на проходящих мимо военных. По рассказам бабушки, почти все мужчины в нашей семье полегли на войне. Это ностальгия, это память о моем любимом дедушке. Это дань памяти ему, бабуле, которая с 14 лет делала снаряды на заводе. Но вот это наше святое, у нас этого никому не отнять. Мой папа воевал, Вовин прадедушка, имел ранение. Чувство радости, что мы победили в этой войне, что мы живем в мире. Всю жизнь хожу на парад с детства, родители так воспитали. Горжусь Россией своими, как говорится, достижениями, вот этими вот победы. Парад Победы прошел по главным городским улицам. Вместе с военными шли те, кого уже нет с нами. Бессмертный полк. Следом на когда-то боевой технике ветераны. «Спасибо за победу!» – кричали и аплодировали люди. Машины ветеранов под конец шествия были буквально завалены гвоздиками и розами. Тем временем на площади развернулось яркое представление. Показали все значимые эпизоды войны и долгожданную победу. Самая любимая песня – «День Победы». Ее знают наизусть. Это День Победы, порохов права. Это праздник, сединою на висках. Ко всем памятникам и братским могилам возложили цветы. А на площади начался праздничный концерт, который завершился балом Победы.